Всем привет, ребят! Как я вижу, там набралось уже много просмотров. И это уже вторая серия ролика на канале Алекс & ПЗД. Не забывайте подписываться на нас и ставить лайки на нас с Димой. Всем давай. Адьос, амиго. У меня стул чуть не упал в доме, реально. Я просто, я реально, ребят, не понимаю, что это за дичь тут творится. Реально полная. Ну, Nintendo Switch самая долгая игра. Как же это долго. Я придумал, я буду... Все, ребят, я еще раз хочу побить свой рекорд и пройти это все. Еще раз хочу побить свой рекорд и пройти это все. А ну, промолчи, как говорится. Без комментариев. Ребята, я вам потом, когда у меня наберет 100 подписчиков, я вам покажу, как ржут таджики. Я знаю, это звучит смешно, но я вам отправлю видосик на ваш. И подпишусь на вас всех, кто подписывались на меня. Спасибо вам огромное за 17 подписчиков. Это огромный праздник для меня. Ты в меня попал, поэтому я это не могу пройти. Почти прошел. Я почти прошел, ребят. Никогда не вставай на вол, там видел белую? Никогда на нее не вставай. Там тебя сразу разрубают. Ненавижу подыхать. Почему такое быстро? Долго я на последней фишке просто, взял и сдох. Тимас, ты в наушниках играешь? Да. Я тоже. За компом. Ладно, я пошутил. Видите, тут джойстик, но мы все равно в наушниках. Мы слышим друг друга. Смотри, там немного осталось. Там немножечко. На донышке. Надо было выбрать синюю дорогу, да? А не красную. Макара. Да? Там можно было пора. А нет, там одинаковое. Все равно было бы. Все равно одинаковое. Мы одно и то же бы. Смотри, по черным нельзя, а по белым можно. А почему? Черные разрубать, надо через них быстро пропрыгивать. А, ну да. Ты прав, да. Черный? Все, на белый нельзя или наоборот? Надо прыгать на каждый такой. Надо быстро прыгать. Нет, по-моему, я... Вот эта белая там, она смертельная. Вот это смертельная. Да, хопа-ча. Да, ребят, Дима прав. Дима прав. Надо сразу перепрыгивать. Сразу. Белая, это единственное. Я так однажды сделал, я прошел на последнюю фишечку. Я прошел белую. Видишь, в чем закон подлости? Сам, прыгай, прыгай, с нее. Вперед, давай. Ты сможешь. Я в тебя верю. Да, ребята, у нас это получилось. У нас это получилось. Как это делаю? Начинаем с неба. Это Skyrim. В Nintendo Switch я, кстати, хотела это купить на Новый год, но купила Overwatch, потому что мне она больше, конечно, понравилась. На PS4 я вам уже вначале там говорил. Скачивайте Overwatch, покупайте PS4 и играйте со мной. Напишите в комментариях, как вас зовут, я вас найду, покажу на YouTube. Играть с нами в Block Strike. Да, да, врубайтесь в Block Strike. У меня, кстати, я ее еще не удалял. Ты ее удалил, Дим? Да, я ее удалил, но там все сохраняется. Вау, у меня еще один чекпоинт, я уже на втором месте, у меня 25. Skyrim это футбол, это, наверное, FIFA. Да, 18, это FIFA, ребят. Это CS:GO, братан. И, по-моему, для тебя там CS:GO. Да, это CS:GO, братан. Я не могу это пройти. Ну, из этой части, Дим, будет только 3 серии, потому что у нас не хватит времени, мы уже не сможем с вами поиграть. К сожалению, ребят. Почему у меня за тупой скин, я не понимаю. Ну все, кстати, советуют от ваших лайков. Какие-то? Может, мы даже выпустим и 4-ю часть. Да, ну, слишком, наверное, будет поменьше карта, и поэтому мы выпустим только 3.
Эта карта-то большая, поэтому будет 100% 3 серии. И видео только 10-минутное будет. 10. 10. Может даже 15. Да. У нас самое первое было долгое, поэтому будет 3 ролика, к сожалению. Если вы очень любите этот режим, вы хотите посмотреть, как вы на нем играете, что спасибо, пишите об этом в комментариях обязательно, чтобы мы понимали, что вам очень хочется этот режим, потому что все. Ой, да ну это что такое? Дим, посмотри, тут паркур уже начинается. Это не тяжело? паркур, мы тут Нет, это не тяжело. Я уже на Как 26. то было пройти вообще? Легко, да там просто прыгаешь через какалку, а в середине просто через 2. В смысле, тут деревце и что? Не понимаю, в чем прикол. Я вот это уже понял. На черный вообще нельзя. Черный это На сразу бревнышки, разрубают. наверное, да. А уже на вот этой вот пимпочке, наверное, да? Нет, я на серединке. Потом у нас будет... А, я чуть... А я знаю, как тут прыгать. Проходим сквозь дерево нормально. Ребят, кому понравился влог про какашку в бассейне, то обязательно ставьте лайки. Потому что мы с Димой и моей сестрой Лизой очень постарались. Ой, я догнал пацана на 28-м чекпоинте. Офигеть, пацан лоханулся. Нифига, это тяжело. Очень. Я так не могу, я покидаю режим, у меня бомбит. Ты Я не чё? могу, я покидаю режим. у меня бомбит, Ой, я у бы меня тебе бы бомбит. помог пройти бы, Дим. Я бы тебе дал бы пройти, но ты... Как ты Вот, мог? тем более у меня новое тут что-то. Запрос у меня, друзья. Бабу я не буду звать. Ты чё, Дима? Ладно, ребят, пройдем один без Димы. А там, кстати, Дим сохраняется. Ладно. Хочешь присоединись к нам еще раз? Ладно. Ура. Я сейчас буду с тобой. Иди заново карту. Тебе чуть Я заново прохожу все. Ну ничего. Ты же все равно это быстро конечно, проходишь. мне все равно. Дим, что у меня с этим? Дима, посмотри. Да, к сожалению, Ты покидаешь режим, но не надо быть бабой. сначала проходить карту. Ой, ребята, Дима не умеет это. Последний разок. Последний рывочек, Дим. Осталось еще 3 испытания, ребята. Одно даже. Да я попробую это последнее, пройти. это последнее. Может, помогай. Я сейчас нам Дима поможет пройти. Ой, руки профессионала. Мы пока что поставим видео на паузу. Серию досниму. Ребята, это на этом серия уже заканчиваем, по-моему. Ну, мы будем, наверное, серию также будем дуэль с помощью бластера. Да, бластер и нерф. Наверное, серии уже не будет, потому что это реально уже трудно пройти Nintendo Switch. Хотя мы на этом не будем останавливаться и будем просто выпускать 3-ю серию. Саш, ну если Я ты не знаю, покинешь режим, ты будешь все заново проходить. Но я не буду, наверное, больше выпускать. Потому до чего мы никогда не дойдем больше. Может быть и дойдем, но с помощью ваших лайков, подписок и Да. колокольчиков. Так, а кто нас не выбросил эти там, наверное? Ребят, я не сдаюсь, я не баба. Баба! Сам себя бабой обозвал. Нет. Как вы прокомментируете это? Ребят, думаете, то, что я журналист? Дмитрий Зайцев, как вы думаете, как вы среагируете на вот это вот? Почему вы покинули этот режим? А почему у вас вместо микрофона фиг? Почему вы покинули режим, я с вас спрашиваю. Режиссер, мы как-то не хотим поговорить на режиссера, потому что вас Говори. Ну что, ребят, на этом мы Так что вообще я закончим вызову эту полицию. рубрику про хождение полиция. карты Nintendo Полиция. Switch. Да, Мы да, уже да, не конечно, сможем. приезжаем, у нас тут фальшивый плохой фотограф, все пока. Ребята. Ладно, да, настоящий режиссер. Короче, вышел из Майнкрафта, все, ла-ла-ла, бла-бла. Все. Ребят, вы даже не поверите, я прошел. Им, спой-ка пока что песню, которую ты только что сочинил. Я купил себе смартфон,
А смартфон-то не простой, а смартфон-то iPhone, а смартфон мой золотой, золотой же iPhone, iPhone X10, ой, я его себе разбил, а на следующий день я заныл, я мы прошли потом эту пошел карту с тобой. стоять, и играл опять, но потом пришел домой. И разбил собой. Я купил себе смартфон. iPhone-то 10 мой. Я купил себе планшет. Это было просто... Закончили? Да. Вам понравился вчера фильм? Очень. Про что, Дим? Движение вверх. Я понимаю, про что? Про баскетбольную команду. Да, про 80-х этих. Ребят, мы прошли эту карту, рубрика не заканчивается. Все, выбираем какую там шлем. Вот этот я себе выберу, пожалуй. В смысле? Будем ходить вот этой тупой. Мы потанцуем на танцполе. А пойди что-то надень себе. Пошлите-ка купим вот это. Что золотой какой-то, ну ладно. Всегда хотела это сделать. О, цвета! О, Прикольно, ура! чтобы летать. Помнишь, что это? Да. Так, спид 50, спид 50. Ну все, ребята, не забывайте подписываться, ставить лайки. На этом рубрика заканчивается. Всем гудбай.